три, раз, два, три, раз. Guten Morgen, meine Damen und Herren, господа и товарищи. Опять я вышел на свой канал. Ну, там, конечно, еще ничего нет. Ну, я постараюсь сделать. Я еще, как говорится, набираюсь опыту. У меня трудности с загрузкой на YouTube, с камерой. Вот камера очень дает много шумов. Надо посмотреть, или можно еще этой камерой пользоваться или другую купить. Ну, это мы посмотрим. Поэтому сначала у меня тут и беспорядок, и повторения кое-какие есть. Но, конечно, мы будем стараться и сделаем наш канал лучшим в мире, ну или, по крайней мере, лучшим в Европе. Вот чему подтверждение вот этот вот гусь. Даже не боюсь этого слова лебедь. Да, это речка Рур, как я уже вам говорил. Вот, постараюсь дальше не повторяться. Вот. Земля Норд-Рейн-Вестфалия, Северная Рейн-Вестфалия. Сегодня погода не очень веселая, но все равно хорошо. 10 градусов, сейчас середина марта. Ну вот, птички к себе подпускают. Подходи, пожалуйста, они не обращают внимания, даже шипят на нас. Да, ну, в общем, ведут себя прилично. И мы стараемся. Ну что, конечно, мы будем рассказывать вам, как люди живут здесь, в Германии. Как путешествуют, как девушкам замуж выйти. По этому поводу есть у нас опыт уже. Мы сами, так сказать, 5 лет, как свежие, женатые. Вот, и тоже познакомились по интернету. И тоже, значит, по скайпу просматривали всяких, которые нас хотели лапшу на уши навешать. Вот. Ну, я со своей стороны, Таня со своей стороны, не дали им на уши лапшу навешать, и мы с вами этим нашим опытом поделимся. Вот. Ну что еще? Конечно, будем рассказывать, как мы здесь путешествуем, как вам здесь путешествовать, как вам сюда, ну, будете задавать вопросы, кто хочет приехать, кто хочет путешествовать, кто хочет приехать за покупками, вот, как мы живем, на что мы живем. Кстати говоря, очень интересно, вот, американцы рассказывают, какие страховки. Мне кажется, здесь со страховкой легче. Про страховки, ну, мы вам тоже расскажем, как мы врачей посещаем. Вот на прошлом фильме я одного врача посетил, я вам показал. Заодно там ярмарку посетил, но вы увидели, наверное. Да. Но свой голос я тоже стараюсь поставить, а то первый фильм там мне сказали: слушай, у тебя голос тут как у Брежнева. Ну, я стараюсь. Вот. Стараюсь, будем ставить и голос. Вот. Ну, тут некоторые наши знакомые в больнице лежали. Как говорится, не дай бог на больнице, но все бывает. Но в больнице, конечно, здесь, ну, я сравниваю с российскими, насколько, как я помню. Конечно, в больницах, ну, удовольствие нельзя сказать, потому что в больнице есть больницы, и не дай бог. Вот, но все равно условия очень хорошие, и врачи, ну, иногда и подождать приходится долго, потому что сейчас уже не так, как раньше. Но все равно грех жаловаться, и они потихоньку, полегоньку, но они все делают, все анализы хорошо ставят, все диагнозы ставят, иногда не так сразу, вот, но тем не менее... Я не жалуюсь, вот по моим наблюдениям, ну и по моему личному опыту, и по опыту моих друзей, к которым я приходил. В общем, неплохо. И все это обеспечивает страховка. За посещение врачей вообще не надо доплачивать. За посещение больницы там небольшие деньги надо доплачивать. Там в день там какой-то, сколько-то евро в день надо доплачивать. Вот.
Но, в принципе, это вполне... Так, кончается фильм. Я с вами прощаюсь. Всего хорошего. Будем дружить.